Вот эти люди, которые храпят ночью, они еще просыпаются всегда тогда, когда ты только уснул. И вот он еще просыпается, и вот он может конфету, вот суперспособность, конфету так открыть, что у тебя контузия будет. Я просыпаюсь, он так на меня смотрит, говорит, а я ночью храпака не давал? Я думаю, ты не то, что храпака, ты в рот дал всему вагону, мужик. Мы когда населенные пункты проезжали, там в домах свет включался.